Всем привет, с вами Рома Футбол. Я буду делать костер. Вот, немного дымится здесь. Ну и пусть дымится. А мы пойдем собирать палочки. Смотрите, это очень-очень сложно перелезать через калитку. Да, вот эта калитка. Я через эту дырку большую перелез. Так что пойдем. Так, я буду собирать вот такую вот траву, чтобы вы видели. Вот мой дедушка. И вон там мой костер будет дымиться. Дальше. Да, у меня сегодня была заноза в пальце. Да, вон черная, это заноза. Мы сейчас кинем костер. Может, дедушка мне откроет калитку. Дедушка, откроешь калитку? Он говорит нет. Ну ладно, будем так перелезать через калитку. Для вас это будет небольшая пауза, конечно же. Конечно же. Вот это снова я. Я насобирал вот такую вот кучу травы. Сейчас скинем на костер. Попробуем. Может, оно загорится. Надо сюда немного. Ну-ка, смотрим. Может загорится. Для вас это будет небольшая пауза. И костер пошел! Костер пошел! Наконец-то! Да, потому что надо было подуть и все. Как красиво! Это очень красиво. Вы смотрите из телефона, например, или с телевизора, с планшета, я не знаю. И вот вам тоже красиво, но у меня красивее. Все равно, потому что я же в реальной жизни это делаю, а вы нет. Я принесу еще немного травы. Вот огонь, и вот еще трава. Сейчас скинем. Да, и еще немного травы. Вот и еще немного взял. И давай кинем это все. Во, как круто! Мне вот нравится делать костер в реальной жизни. А вам нравится? Напишите в комментарии под этим роликом. Какой черный дым. Как-то подозрительно. Я запущу еще такой ролик, если вы поставите 100 миллионов лайков. Нет, давайте 100 тысяч. Это будет легче, чем 100 миллионов. Да, и вы скажете, какой-то странный мальчик записывает не на эту, камеру, а на телефон. Да, я записываю на телефон, потому что у меня нормальной камеры нету. У меня есть камера, только она дома. Сейчас подозову дедушку, чтобы он это тоже увидел. Дедушку позвал, только я ему вон там возле калитки показал. Да, потому что зачем ему сюда идти, если у него могут быть дела. Красиво. Я еще немного подкину такой травы, которую я вам показывала. Так, я подкинул. Я еще
подкинул эту штуку. Тоже трава. Да, тоже пошла жара. Ну, с вами был Рома Футбол. И всем пока-пока.